Я очень рад, что все-таки в финале получилось найти пятерку, которая играла и в защите, и в нападении. А то мы делали замены, и у нас игра ломалась, мы не могли себя переломать. И мы сегодня практически играли не ту игру, которую мы играли, скажем так, неделю назад. Но очень хорошо, что нашли, что выиграли. Поздравляю команду, поздравляю болельщиков, которые приехали такую дорогу сюда. И сегодня мы выиграли у соперника, у которого мы практически здесь никогда не выиграем. Очень тяжелый, тяжелый все хорошо играют, и нам было сегодня много проблем. Но, знаете, очень приятно выиграть и быть в финале. Знаете, это сейчас как Бог даст кого. И, и, я думаю, что обе соперники друг друга достойны обе очень сильны. И несмотря выиграть будивельник или выиграть химик, все равно нам надо будет играть в три раза лучше, чем мы всегда играем, чтобы могли бы хотя бы играть на, равном. Ну, очень хорошая победа в плане морального, морального такого, скажем, значения. Тяжело было, наверное, некоторым ребятам, да и в целом команде настроиться после такой легкой победы в Днепропетровске. Плюс очень много сыграл сам фактор финала четырех. Поэтому, может быть, какие-то были волнения, где-то какие-то, скажем так, несодержательная игра. Но в целом победа есть победа, и нам остается только сейчас дождаться нашего соперника по завтрашней игре. Это, в принципе, две сильные команды. То есть, как я считаю, в принципе, химик команда защиты, а будивельник, в принципе, больше в нападении. То есть то все, равно, все равно против них надо играть. Потому что против одной команды, что против другой. И я думаю, что такого какого-то недонастроя чего и чего-то. Я думаю, соперник нам не простит. Поэтому будем настраиваться. Там спорт есть спорт. Я хорошо улился. Ребята меня очень прекрасно приняли, так что мне не надо было время для адаптации. Все отлично. Финаля. Главное, что мы в финале, а там посмотрим сейчас. Хорошая будет игра, даже не могу прогнозировать, кто выиграет. Поэтому будем ждать своего соперника и потом будем к нему готовиться и стараться победить завтра.